– Откуда ты? – А ты? – Город-герой Комсомольск, Донецкая область, Украина. – Город Донецкая область, Украина. Я Новороссийск, Россия, твоя любимая страна. Че – Че-че, еще раз? А, – Город Новороссийск, твоя любимая страна. – А, Фортация Новороссийск. И Фортация, фортация Новороссийск, которая пытается сохранить э, маленький, уцела, уцелевший Черноморский флот. Да нет, вы просто не то говорите. Совсем не то. Да вообще не что то. Что -то. Ну, Во это самый вообще. лучший порт в России. Вообще, если посмотреть на спутниковые снимки, что происходит <соединяющие> в бухте в Крыму и что в Новороссийске, так можно увидеть какое-то отрицательное наступление. Почему-то отрицательно наступили на Одессу и поплыли в Новороссийск все военные корабли Российской Федерации. Я могу пешком туда пройти и посмотреть, что происходит с Российской Федерацией на территории российского морского порта. Чего не понял еще раз? Ты не поймешь, просто я тебе еще раз объясняю, что Новороссийск, город Новороссийск и то, что в порту происходит, все прекрасно. Ничего вы не повредили и ничего не сделали. А, ты так само внушаешься, пускай так будет. Мне, мне твое мнение по поводу повреждений в порту вообще не интересует. Есть видео работы российских ПВОшников, когда они ракетами по домам. Есть видео работы украинских подводных дронов, которые бьют по инфраструктуре. Есть видео украинских ракет, которые наносят удары по припортовой инфраструктуре. Есть видео украинских дронов, которые наносят удары по системе противовоздушной обороны в Новороссийске. И большее количество видео от местных жителей, которые показывают, как российские ПВОшники не в гору, а по домам. Думаешь, что именно так, как ты говоришь, так оно и есть, да? Я доверяю местным жителям, которые это фиксируют и публикуют в социальных сетях. Я чей житель? Покажи мне видео. В смысле чего видео? Патриот Франции. Нет, что я в, в, в Норвегии живу, ну что? Не, ну покажи мне видео э, целого порта. В смысле целого порта? Ну прямо ты говоришь порт целый, ничего не прилетало. Так покажи мне видео вот, за последнюю неделю. Ну, прикольно, конечно. Ха -ха -ха. Ну, <laughs> можно я тебе видео показывать. Сейчас пойду на набережку снимать, да? Или как? Ну, подожди, когда прилетает, местные жители снимают, я это вижу. Но что-то я не видел, чтобы кто-то снимал, что вот порт после прилета целый. Нет. Да <laughs> подожди, вот, всего мне интересно, вот мне... <смех> <смех> То есть я живу на российский, да, ты мне сейчас рассказываешь, что... Он... <смех> я, <смех> я тебе рассказываю о том, что ты любишь очень сильно Францию и Эммануэля Макрона. Макрона? Да, я очень его люблю. А, кто это? Ну, неважно. Мне Эммануэль больше нравится. Ты еще здесь? Я здесь, если я слушаю, что там еще будет интересного? Ну, давай, давай. давай И ты пора. действительно пытаешься всех переубедить, что в Новороссийск вообще ни разу не прилетало? Не, как, в смысле, прилетало? Серьезно? Ну да. Это в сводках это уже постоянно идет. О, я же тебе говорю, постоянно туда прилетает. И будет прилетать, пока Российская Федерация О. не осознает, что против Украины воевать нельзя. Ну то ты что? Ты думаешь, как это толк какой-то появился? Вы там прилетали куда-то. Да, но, к сожалению, два человека. Это было правда. Это два после человек... того, как российская ПВО пожилым домам. Это я видел И, видео. Я что Может быть, он... Да, может быть, ударили в промах. Ну, неважно. Два человека. российский. Не, не, я не знаю, откуда это все это было, но был это прилет именно дрона. То есть, ну, может быть, сбито. Я не знаю, что это было, но это был прилет дрона. А ты классно служишь, классно формулируешь свое утверждение. Можешь сказать, что вот эти два человека просто так. Российская система противовоздушной обороны во время работы по воздушным целям, промазала, не. По вашим тронам, они у то, что Россия делает и в Украине, и в России. Что она делает? Украину пытается оставить без электричества, без отопления и водоснабжения. И россиян то же самое. Ну, согласен, у нас идет война. А ага, что здесь такое? Это все нормально? Но вы воюете против мирного населения, потому что на фронте... Что вас... Вы против какого населения воюете? Мы наносим по, вашим, по вашей нефтяной отрасли. То есть, ты думаешь, вы такие но мы планы. не оставляем россиян без воды, без электричества, без отопления. Тем более зимой. В 22 году вы объявили на войну. Что-что? В 22 году вы объявили на войну. Нет. Да. война, война не объявляется. Ну, вы же объявили на войну. мы пойду. А что вы хотите? Не, мы войну не объявляли. Война началась после того, как российская армия пересекла государственные границы Украины. Это называется агрессией в международном праве. Вот слово война заменили на агрессию в 1946 году, после окончания Второй мировой войны. Поэтому в документах четко всегда пишут, что агрессия это вооруженный конфликт одной стороны по отношению к другой. То есть нарушение государственного суверенитета. Это может быть как пересечение армии, так и в принципе обстрелы. Все сделали, все как ты сказал. А потом что вы сказали? Не понял. Ты перебиваешь, я не услышал. Я хочу повторить то, что было в 2020 году. Мы вошли на территорию Украины. Ну, и предложили условия. Что вы сказали на это? Я правильно понимаю, что вы напали на Украину и решили предложить условия. Да, именно так. А мы сделали то же самое, что и сделал Советский Союз. Сказали, мы будем защищать свои семьи, своих детей, свою землю. Вот, вот именно, вы, вы сказали, что будете воевать, да, правильно? Но мы будем защищать свою семью. Воевать? Защ... Вы воюете, а мы защищаем. Нет, вы будете воевать с нами. Будем защищать. Ну, Но... и в чем проблема? Проблема в том, что вы развязали войну против Украины. Развязали? Вы же ее поддержали? Нет, мы встали на защиту своего государства. Как? Вот, вы же поддержали. Мы встали мы на защиту своего государства, мы против войны. Все правильно. Мы против войны. Мы, воюем. мы на равных. Мы против войны, еще раз говорю. Согласен. Мы, мы не на равных. равных. Против Украины воюют две армии мира. Одна российская, вторая корейская. Вы с КНДР воюете против одной маленькой Украины. Секундочку, вы уже уходите. Я не ухожу. Ты говоришь, что мы воюем на равных. Я говорю, что нет, против Украины две армии воюют. Это какая? Корейская и российская. А в чем корейская точность Как в чем? Предоставляет Российской Федерации разведданные, принимает участие в наступательных действиях на территории Сумской области, запускает ракеты, дроны. В чем? В чем? В наступательных действиях против Украины они принимают участие. Что может быть корейская армия предоставляет России? Я вообще не понимаю. Кроме... Артиллерийские установки, баги, баллистические ракеты. Какие ракеты? Корейские. Какие? Где хоть одна российская? корейская ракета упала на территорию Украины. пеши в пеши система противовоздушной обороны украины сбила корейскую ракету там в по... еще. Еще киевской области так подождите я не понял то есть корейцы нам сейчас помогают и мы выигрываем за счет корейцев что ли? вы ничего не выиграли и не выиграете вы продолжаете вы продолжаете попытки что-то захватить в украине понимаешь Захват какого-то города или села – это временная оккупация, это не победа по-российски. Вы не достигли своих целей, никогда не сумеете достичь. Я купирую, мы ничего не захватываем. Но Еще вы... раз говорю, то, что вы захватили, это временная оккупация, никакой победы у вас никогда не будет. Да при чем здесь победа? Мы хотим победы. Вот именно, ни при чем. Да, мы просто сделаем то, что мы хотим, и все. Но победы не будет. Но если так. Я тебе ответил. Против Украины воюют две армии мира. Это, во-первых. Это какие? Корейская и российская. Я, наверное, не буду тебе 10 раз повторять. Корейская, Корейская народная республика, ты виду? КНДР или кто? Какая? Корейская Нужна народная де, демократическая республика. То есть Северная Корея. Правильно. То есть она сейчас, она нам... То есть она делает всю фишку.. Ну, как говорил Путин и Герасимов. Корейские войска в наступательной операции в Курской области показывают эффективные результаты, наступая вместе с российской армией. Это не то, что я придумал. Это ваши официальные лица об этом говорят. Согласен, корейцы они помогли нам очень сильно. И они молодцы. Я, это никто не отрицает. Но причем здесь это было в Курской области. На территории Украины кто воюет? Курская область это территория Украины. Курская область? Да. А вы там голосование какое-то делали? Зачем нам проводить голосование? Ну Это как зачем? Вы должны. Вот как мы делали, да? Заходим там на какую-то вашу территорию и делаем государство. Так у вас просто вас границ нету. нету. А вы, когда на курскую территорию пришли, вы делали то Путин сам, Путин сам сказал, что в Российской Федерации грани... границ нету. То есть территории в Российской Федерации нету. Нам не нужно проводить референдумы. Все, что этнически принадлежит Украине, является частью Украины. Это твой президент заявил, что у вас нет границ. Все, нам не нужно проводить на нашей территории референдумы. Это вы пытаетесь чужую территорию захватить и якобы присоединить к чему-то, чего не существует, по мнению вашего президента. О, господи, ты такой блогер, блин, вообще, я не понимаю. Вторая армия мира, с корейской армией, пытается навязать Украине сказку о том, что можно победить Украину. Мы в это не верим. Вы думали, что мы верим? Вы три года пытались что-то там доделать. Поняли, что нужно воевать против мирного населения. И пытаетесь в мороз при температуре минус 20 оставить мирное население без отопления. Вы делаете то же самое, что делали во время Второй мировой войны. Вот. Вы ничем не отличаетесь от нас. Да нет. Все не так. Все неправильно. Ты просто сейчас подмена понятий идет. В России Украины. Это подмена, подмена понятия. Зачем вы пытаетесь оставить Киев, Харьков, другие города Украины зимой при температуре минус 20 без электроэнергии и отопления? Можешь мне ответить на этот вопрос? Да ради бога. Ради... Что такое энергия и так далее? Это потому что это производство. Не только того, что там люди живут и отапливаются. Это еще понятие того, что будет производство оружия и так далее, и так далее. Это все нормально, это все понятно. Я правильно понимаю, что Украина может так же само наносить удары Российской Федерации. И ты будешь то же самое говорить, что Украина делает правильно, когда пытается оставить жителей Новороссийска без отопления, освещения и воды. Правильно? Ну, да. Правильно? Да. Понял. Открываешь международное право или Женевскую конвенцию и читаешь, там четко написано, никуда нельзя наносить удары. Нельзя наносить удары по критической инфраструктуре, по школам, детским садам, в общем, по инфраструктуре гражданской нельзя наносить удары. Вот. Я почему этот вопрос задал? Чтобы поинтересоваться, вы вообще понимаете, ну, как можно воевать, или не понимаете? Вы не понимаете, ты не знаешь даже правил. Хотя если бы Российская Федерация соблюдала права, законы, она бы и войну не начинала. А так как ваша дипломатия не повзрослела еще, так вы и не можете определиться, есть ли в России граница или нет, можно нападать или нет, вы воюете. Вы как как это было 200 лет назад. Давай секундочку, давай уважать друг друга. Это ты кому говоришь? Тебе. Вас никто в мире больше не... Это твое понятие. Нет. Это знаешь, как происходит? Вот всего российского отказались. Против России вводят санкции. Вот. Украине помогают. В этом вся разница. А ты просишь уважения. Не. Не, не, не. Подожди, один пример хотя бы. От, что, от чего от нас отказали? Что у меня не так? Что у тебя не так? Да, от чего от меня отказались? Не понял тебя. Ты сказал, что весь мир отказался от России. Ну, я, я спрашиваю, хотя бы какой-то пример, в чем отказ? А, все, понял. Из Российской Федерации отказывается сотрудничать в развитии космических программ. Mm -hmm. Во-первых, от российских атомных э этих проектов также отказывается. Про а те, которые... Я про себя. О, так про тебя никто в этом мире не знает. Про меня изменилось за последние 4 года. Про тебя в этом мире никто не знает согласен. Я не об этом говорю, что про меня кто-то знает. Я говорю, что для меня изменилось за последние 4 года. Что? Для тебя что изменилось? Да. Да не знаю, ты, наверное, как жил, так и живешь. Да нет, ну это да. Но ты сказал, что мы уже все. Я говорю, что весь мир, ты попросил уважения, я говорю, к вам уважение. Весь мир не проявляет к вам никак... Ты почему-то съехал с просьбой своей к вопросу: а что ты там потерял? Да я там знаю, чем ты пользовался. Чем? Я не знаю, чем ты пользовался. Твой вопрос какой-то от тебя. Я не понимаю, что ты хочешь от меня. У того человека, которого ничего не имеет. Как можно у этого человека что-то просить? Я хочу санкцию просто разбавляться дали. Как делать? Хорошо. Нет. Что, о чем общаешься? Война политика. Какая война? Которую развязала Россия против Украины. А, про это. Понятно. И что, заканчивается то будет тогда? А вот сегодня это слышал ты, там что-то заключили, какое-то перемирие по энергетике. Слышал такое? Ну, видим, Российская Федерация будет придерживаться своим обещаниям или нет. Потому что предыдущие обещания, она их не, выпол... не выполняла. Посмотрим. Посмотрим, как этого раза. Как этот раз. Ну а ты как? За это? За за мир? Ну, понятное за дело, мир. Российская Федерация должна покинуть территорию Украины, чтобы наступил мир. Не, ну ты же понимаешь, что сейчас мы покинете Донбасс и. Будет нормально. Да нет. Президент Украины Владимир Зеленский уже раз, не знаю, сотый, двухсотый, возможно, трехсотый, возможно, уже и тысячу раз повторился, что украинские войска покидать территории Украины не будут. Чтобы наступил мир, то есть чтобы закончилась война, нужно, чтобы Российская Федерация убрала свои войска из чужой территории. И все. Я стрим идет, да, я понимаю это. Война бы закончилась и вчера. И позавчера и месяц назад можно было бы ее закончить. Путину нужно лишь дать один указ: забрать войска из территории Украины. И все. Откуда? Конкретно? Из территории Украины. А где она территория Украины? А открываете двухстороннее соглашение под названием Взаимопризнание границ между Российской Федерацией и Украиной 2003 года, который подписал Путин и Кучма. И смотрите, там есть. Два приложения, два документа, и там есть граница Украины. И вот смотрите на границы Украины, и там, где ваши войска за границей находятся, забираете их. Документ по сегодняшний день действующий, поэтому нужно выполнять свои документы и подписания. Ты смешной, ты все фантазер. Почему? Фантазер. Ты хочешь мне сказать, что Российская Федерация не договороспособное государство? – Нет, я просто говорю, ты фантазируешь. Нет, это правда? Я не могу понять. Ты хочешь мне сейчас сказать, что Российская Федерация не договороспособное государство? В последнее время ты видел сам. Есть договоренность, международный договор между Россией и Украиной. Там граница. Договоренно... Россия признала это Украину, это день, Украина признала Россию. День, это договоры. Сегодня каждый день это новый договор. Видите, Нет, Трамп чтобы делает. отказаться от договора, нужно его денонсировать, чего Российская Федерация не сделала и по сегодняшний день она признает границы Украины. Поэтому еще раз не могу понять, вы не договороспособное государство, вы не выполняете свои обещания. Мы это кто? Российская Федерация. Я не знаю, что они там делают. А, я ты не выходит. знаю. Я тоже слушаю. Не, хотя, в принципе, я знаю, россияне, те, которые подписывают контракт, они идут зарабатывать деньги. Потому что им за это платят 200 тысяч рублей. Идеологии у них никакой нету. Вот. Они не идут никого защищать. Им нужно закрывать долги, которые они понабирали, а за это, бедноты, которые. А меня... По всей территории Российской Федерации. Вот это 1000 на 39. Вот это мне интересно, как так 1000 на 39 поменялись откуда тысяча украинцев образовалась. То есть вы там как это, что заделаете, какая у вас там эта тенденция к Я тебе отвечу, Российская Федерация наступает по всей линии фронта. Если она занимает какие-то позиции, в таком случае у нее есть больше возможностей эвакуировать по Вот когда украинская армия в Курскую область заходила, вот, и заняла большую часть Курской области, мы насобирали там тысячу и несколько тысяч вот, а Российская Федерация со своей стороны вышла с нулем. Вот. Это пример. И ответ. Ну, по факту, на сегодняшний день у вас отжимают территории. Ну да, Российская Федерация пришла и оккупирует территорию Украины. Ну, так и чем это кончится? Ну, слушай, когда-то и Германия захватила большую часть. Советского Союза, включая полностью всю Украинскую Советскую Социалистическую Республику. И как она закончила, мы все знаем. Поэтому это будущее Российской Федерации также. То есть ты уже готовишь паспорт, будешь российский получать, я думаю. Я тебе только что ответил на твой вопрос. Если ты не, не знаешь истории, то напомните. Гитлер, который захватил, ну, захватил три республики советские, Балтии, одну Белоруссию и одну Украину, Вместе взятых пять республик и большую часть РСФСР оккупировал, капитулировал в Берлине. Если ты в истории не разбираешься, то говорю, Германия проиграла во Второй мировой войне. Если будем приводить аналогии, никто никакие паспорта получать не будет. У меня есть один паспорт гражданина Украины. Я говорю, через месяц, когда вы войска выведете с Донецка, будет интересно посмотреть, как... Ну. Как на твоем выражении или... лица. Э -э, слушай, не могу понять, почему Российская Федерация согласилась прекратить наносить удары по критической инфраструктуре Украины. Видимо, дядя Трамп попросил. Вот, поэтому через месяц буду смотреть, как Трамп попросит Путина покинуть весь Донбасс и всю Украину, и мы с тобой встретимся. Ведь как мы можем увидеть, как только Трамп захочет что-то? Это что-то сразу выполняется. Вот он захватил, захотел освободить Венесуэлу, он это сделал. Захотел прекратить удары по, по критической инфраструктуре Украины, он это сделал. С Ираном сейчас еще общается, тоже там сделает. Поэтому не переживай. Я вообще не переживаю. Я же тебе еще раз говорю, я живу в другой стране, я вообще ни за что не переживаю. Я тебе говорю, что в он скажет, выйдет из Донбасса, и он выйдет. Просто Вова не хочет, чтобы население ваше, понимаете? Вообще не могу понять, почему россиянин пытается меня в чем-то переубедить. Это 12 год, россияне пытаются переубедить украинцев, что Россия победит. В это никто не верит. Ну, понимаешь, понимаешь в твои сказки никто не верит. Трамп говорил целый год, что Украина должна 350 миллиардов долларов. И он на встрече с Зеленским это говорил. А Зеленский просто ему заявил, то даже и миллиарда Украина не отдаст. Вот. Все, вся помощь была грантовая, грантовая помощь не возвращается. Та же самая и с границами, границами Украины. У президента Украины Владимира Зеленского, а также у Верховной Рады Украины нет конституционных полномочий передавать территорию Украины. Поэтому, ну, если ты не знаешь законодательную базу Украины, нужно ознакомиться. Никакой Трамп не указ для граждан Украины. Вы смешные. Я тебе тоже звук отключаю, как ты мне, поэтому как бы мне. Меня это вообще не интересует. У тебя культуры общения нету. Ты задаешь вопрос, я тебе на него отвечаю, и ты перебиваешь. Вот это культура общения, я ее прекрасно знаю, именно поэтому нужно учить. Я выключаю звук, когда отвечаю, чтобы меня не перебивали. Я люблю конструктивный разговор, а не то, что сейчас делаешь. То я говорю, а ты параллельно пытаешься перебивать. Нет, я просто по факту тебе говорю. Вопросики какие еще? К тебе? Летай дальше в своих фантазиях. Я летаю в этих фантазиях уже 12 лет. За 12 лет я что увидел? Под санкционную Российскую Федерацию, Российская Федерация, которая потеряла геополитическое влияние на Кавказе, в Латинской Америке, в Сирии, в Иране потеряла геополитическое влияние, потеряла всех своих э, главных экономических друзей, да, то есть рынок сбыта, где она продавала свои ресурсы, взамен э, проиграла диверсификацию на своем рынке, то есть отказалась от доллара и евро, вкусила юань, вот. Э, построила силу Сибири-2, Китайцы сказали, что будут покупать газ у вас, только когда вы сделаете цену ниже той, которую вы предлагали европейцам. Вот что я увидел за 12 лет. И увидел, что Украина э, нарастила ВПК, имеет большущую армию, а всю военную помощь и финансовую получает в... Гранты. А дополнительно еще и маленькие кредиты, которые остаются за Украиной, останутся... Для граждан Российской Федерации.